4 ноября дохуя, -5. Это, бля, костер! Нихуя тебе не видно, блядь. А не видно. По-любому. Учитесь, сучки! Сука, это охуенно. А ты чё думал? Да и хуй. Вот так мы отдыхаем, блядь, осенью. А теперь представьте, что было летом, блядь. Ну, кстати, у меня же летих фотка не осталось.